Приветствую. Здравствуйте. Меня зовут Артем, я донечанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? О чем разговариваете? Галичанин из Киева? Донечанин. Есть такой, на востоке Украины есть город Донецк. Донечанин? Это так называется? Да. Правильно называть? Донецчанин. Потому что корень города Донецка Донец. Северский а Донецк. Ну, не, не от а Дона. Я в Санкт-Петербурге. Санкт а что же вы Донецчанин называете? Ну потому что не от Дона, а от э, Северского Дона? Донца. Если бы я говорю дон Дончанин, правильно, это значит я с Дона. А, а что? Я в Санкт-Петербурге живу. И о чем разговаривать? В основном об отношениях стран моей собеседника. Иногда зацепляем экономику, если человек понимает. Либо же, ну, профанный взгляд на историю. А какая, про какую экономику вы разговариваете? Ну, экономика моей страны, вашей страны. Обычно об, об экономике а у вас России. Есть экономика? Да. Есть экономика. Обычно давайте про про вашей страны, про экономику вашей страны, а она есть? Есть. С кем вы торгуете, чем торгуете? Мы один из самых больших поставщ... мы один из самых больших поставщиков в Европу и страны Африки зерновых. Мы самый большой производитель подсолнечного, самый большой по... производитель подсолнечного Филосева, масла. Ну, про подсолнечное масло я слышал Мы жар, самый, б... самый большой да? производитель. Самый большой. наши Мы самый большой производитель меда в мире. А, вы, звук... вы мне звук выключили. Нет, вы мне я... Звук выключили, я вас да? слышу. Я когда нет, не как е... а, я... а как я вам отвечаю на ваши вопросы, а если, ваш... если я выключил да? звук? Как да, я могу отвечать да, на ваши вопросы? Да, По убам бай, считаю? Давайте. Не надо как, мне затыкать рот. А эти, эти ваши предприятия, я не затыкаю. Как же это разве ваши предприятия, которые зерно высыпали? У поляков оно куда-то не пошло? Разве это экономика? А причем здесь то, что, что кто-то рассыпал зерно, притом на территории Польши, причем здесь это, к тому, что это наше зерно а, или на. А вы, Мы а его а продали. Мы его продали. Вы не продали. А Нет. что мы сделали с ним? Его не пустили через Польшу. Как вы его могли? Да, только вот они не пустили через Польшу, а, думали, потом, а, потом, а потом, посадку. а потом, а потом вы хотите услышать ответ? Тогда имейте, потом, и, потом имейте потом храбрость, потом, потом имейте храбрость поправили. услышать ответ. Так вот немцы потом предъявили полякам, зато немцы предъявили полякам, потому что это зерно уже было продано и оно уже было немецкое и немцы придавили полякам за это. Серьезно? я не? Серьезно? Да. Ну, ну вы ладно, много чего допустим, не слышали. Давай допустим. А это, а, это самое а предприятие, которое перевозили зерно, какое? Кто бы? А какая разница? Вы, испытаетесь, вы, пытаетесь, продавь, вы пытаетесь, вы пытаетесь, вы пытаетесь съехать. Вы, вы пытались э, за экономику подождите, говорить. Теперь, подождите. теперь вы, теперь молодой человек, вы пытаетесь э, на частности скупиться. Так вот подождите. про экономику я продолжаю. Я штука начал. Не давайте не будем до частности прыгать. А и по экономике мы мы являемся. Подождите подождите я же еще не закончил перечислять что мы продаем вы уже начинаете спрыгивать с темы не надо как э, баран по кочкам прыгать давайте нормально общаться да. так вот ну, мы мы производим который, мы а я прошу, да? мы не закончили первый вопрос что мы производим вы тут начали что вы что вы производите что вы продаете? Вы не хотите не дослушать ответ. А хотите перепрыгнуть на другой. Не будем, как лягушка или баран по кочкам, прыгать. Будем сначала заниматься экономикой. Сначала один вопрос. Я экономикой. Так вот я объясняю. Так вот я объясняю. Я объясняю. Я сначала не закончил ответ на первый вопрос. Я не буду скакать с кочки на кочку. Мы сначала закончим первый вопрос, а потом перейдем к следующим. Так вот, Украина производит еще. Украина производит еще очень большое количество разнообразной высокой технологии. А кто не Украина? Я даже не закончил фразу. Вы уже как кричите, обращаю, не Украина. Украинское предприятие, допустим, предприятие? называю, блин имеете совесть немножко к себе хотя бы уважение не тарахтите как баба не тарахтите как баба Это вы, тарахтите, вы, вы, не вы что на вопрос. вы тут красивым умом. я отвечаю на вопрос который вы задали перед этим как украину называются. Так вот я пытаюсь ответить, а ты меня пытаешься постоянно перебить. Выслушиваю. Так вот, Украина производит легкомоторные самолеты. Конкретно одно из предприятий таких. Это называется компания а Легкомоторные самолеты. Какие легкомоторные, Какие? легкомоторные самолеты? Ну, компания Аэропракт произвела за время своего существования полторы тысячи этих самолетов. Плюс, полторы тысячи Серьезно? Плюс. Это Серьезно. Где производят? В Украине. А, я, я а, я, знаю, который, который, в Турции, да? Мало, мало того, что у, проблема, у человека проблемы с Это логикой, так и еще и проблемы с географией. Ну что ж, э, я, конечно, понимаю все, но с географическим и полным кретином разговаривать желания нет. Нахер. Не, ну я, я себя уважаю. Я себя уважаю. Да, не затыкается, оно просто... Ответ, а нахрена мені ответ? Я лучше накидаю кидаю гімна на вентилатор. Друзі, так, нагадую, у нас є збір. Ну, годинка прийшла, можна ще нагадати. У нас є збір на 3-го окрему штурму бригаду. Хлопцям PNB повинні купити там, монокуляри і бінокуляри. Цей збір не тільки збір, а ще й розіграш. Ви можете в розіграші виграти ось цей чудовий прапор з підписами хлопців якраз того підрозділа, якому ми збираємо. Плюс у нас будуть ще два прапори, які йдуть мені від інших хлопців, які вже там щось ми купляли, і вони нам присилають з подяками з підписами прапора. Також будуть в розіграші такі чудові браслети, от такі, такі от браслети, які роблять ваш покірний слуга. Это хендмейд, я, я такие вещи продаю, а, но ну, для вас я специально делаю такие браслеты и брелоки, что-то Вот как вам такой брелок, або такой, браслеты такие, вот все это будет на розыгрыш, а будет еще вот браслет с мюльнером, это для шанувальников таких, или такой брелок, Все це буде в розіграшу, там близько 100 подарунків там ще буде інші речі, які ще до мене не дійшли, але будуть. Нам потрібно зібрати для хлопців там, 150 тисяч, Доєднуйтесь всі, хто може, або по QR-коду банки, або ось, бачите тут посилання на карту допомоги нашим захисникам, або якщо ви за кордоном на PayPal, на PayPal кратно 5, 5 євро, а на картку або на банку кратно 100 гривень. Це ви можете кожна 100 гривень, кожне 100 гривень або 5 доларів, 5 євро. Це один шанс на виграш якогось з призів. Призів буде дуже багато. Там більше, ну фактично, як е, рахувати разом з програмою, то більше 100 подарунків буде для вас з призів. Тому я вважаю, що це буде дуже приємно і для вас, і для мене. Бо я тоді зможу зібрати хлопцям на ПНБшки, купити їм, передати і бути задоволеним, бо це най, найліпше для мене задоволення, коли я щось хлопцям передаю, і вони ви би ви, ви бачили хоче. Вони. Такі благодарні, такі задоволені цим. Тому приєднуйтесь. Нагадую, що навіть якщо у вас немає 100 гривень, якщо ви будете, можете задонатити 10-20-50 гривень. Це теж буде. Я думаю, що я якийсь там невеличкий розіграш для, людей, для людей, таких людей теж зроблю для того, щоб було приємно. На жаль, прапор не зможу, але, але подумаю. Жу це тіло у мене. О, зразу видно, руский чоловік. Красавний. Та, ні, видно, та, ні, дай, та ні, дай Бог. Прям видно, что. Вот он, Кацап. Он прям видно, блин. Вот прям вот. Это вот, вы. Вот, вы вы, так, себя, вы да? себя, да, вы себя <laughs> описываете. Молодцы. Ну, описывайте себя. Дальше. <laughs> я, про, я, про, я про вас, Господи. Судар, судар, я про вас. Я говорю, вы же русский. Вы нет. же абсолютно русский человек. Абсолютно нет. Вот. Мамы русские. Нет, бабушки С... русские, прапрадеды русские. И вы русский, Да? <laughs> вот мне. Мне еще так откровенно в лицо не врали, что у меня лицо русское. Почему же меня в Москве на Арбате в 2005-2004 году восемь раз останавливали как лицо, явно не русской национальности? А? Вы с чего так? зачем вы врете Не, это вы врете, вы в лицо врете мне. Вы притом, за меня решаете, кто у меня бабушка, кто у меня дедушка, кто у меня деды-прадеды. С какого перепугу я должен быть русским, непонятно. А вы русский, вы чистейший русский. То, что вы переобуваетесь там, пытаетесь себя что-то корить, ну, блин, ну, я понимаю, да, по как это говорят, среди волков жить, по волчьи выйти, это само собой, если придет и приходится под украинцев там себя корежить, блин, мой его, мой его изучать, изучать, хотя бы не одного. Вот, вот имперский шовинизм пошел дальше, лезет, ну, это, Оно из него лезет просто. Нет, шовинизм нужно русский обычно. Что шовинизм? Просто вы боитесь правды, вы сливаетесь сразу, убегаете сразу. Ну хорошо. Я тебя слушаю, просто у тебя две минуты уже поток идет просто нескончаемого гуана. Ты же рот даже не закрываешь. Вот я сижу, и ты рот просто не закрываешь. Ты, тебе похрен, что говорят другие люди. Ты, ты главное, свое, да? Хочу услышать да, спевучую украинскую мойву. Давайте, я послушаю. Я на украинской мойве не умею разговаривать. Я даже такого языка не знаю. А вы ее не знаете. Украинской мойвы? Нет. У нас, насколько я знаю, в Крыму в Крыму мойво, мойво бывает, да? В Черном море Мойву можно ловить. Я не знал, что это язык такой. Ну ты не знаете. Ну что вы знаете? Давайте. Как облако превратилось в тучу по Какие же вы, три, вы У вас облако э, превратилось в тучу я э, вырос э, за колючкой и еще там может быть ну два три варианта которые вы пытаетесь нам проверить типа типа наше знания украинского языка во-первых э, кто ты такой кто ты воин что ты меня будешь проверять на мой родной язык второе у меня два родных языка Второй язык, родной язык ты тоже будешь проверять или нет? Зачем а? ты это делаешь? Для чего ты это делаешь, я не знаю. Я те... В общем, у него тупо поток. Это, ну, вот сюда входит канализационная труба. И пошло. Ладно. Убивайся. А что мне с ним делать? Оно, во-первых, не дает нормально общаться, оно начинает просто забивает Гуана весь эфир. Ну а смысл с ним общаться? Какие-то они такие вот э, тугие. Они, они думают, что если он начинает орать, вот это нон-стоп, это он победил. Я слился. Да похер мне, пускай считают, что я слился. Мне от этого ни жарко, ни холодно. Как, кажется, как можно сказать э, латыную, монопенесуально. <свят> я вот не пойму, ты ли болгарин, или турок, ты кто по -натолий? А какая разница? Ну, по, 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 нации, по нации я украинец. Это ты похож на Ты... Или Ты как, ты как э, немецкий... Это славянский народ. Они должны быть русскими, светлоглазыми. А ты вот чернобровый, черноглазый, черноволосый. Ах, ах кто ты же, кто из, же из Укра... ты, кто ты, же из украинских, кто из украинских э, писателей, нап напомню тебе, кто-то из украинских писателей писал «Кухай ты с черноброви, да не с москалями». Черноброви – это когда черные брови. Это малород. Это малород. Это писал так, малорос, о, это не о... Он кому он писал? Украинцам. Он украин, украин, украинским девушкам. А ты по поводу славянского народа? А, это молдаван, ты, мол, писал, а по, Хватит орать. Если ты хочешь общаться, тогда выслушивай. Вот что у вас за россиян такая привычка переорать? Все? Скинчився. А так хотіла, так хотілося задати питання стосовно того, що... А, а як же болгари? Вони ж... слов'яни. Так, да, Шевченка, Катерина, я знаю, але ж, ну ви ж розумієте, мені потрібно було трошечки потролити їх. Секунду, щось у мене.